Добрый день, уважаемые члены жюри и гости мероприятия. Меня зовут Анастасия, и я являюсь членом информационной комиссии ИСАИ. Я Екатерина, я являюсь заместителем председателя Пробюро ИСАИ, и мы представляем приемную кампанию Института строительства, архитектуры и искусства. Наша приемная кампания длится целый год. На протяжении всего этого времени мы проводим агитацию по поступлению в наш институт. Не только среди школьников старшего звена, но и среди младших классов. Обучающиеся в школах заранее рассматривают варианты поступления, и мы им в этом помогаем. Наша команда уже проводила профориентационные квесты в предыдущем году и проводит их вновь. Уже второй год. В период с мая по август мы знакомим будущих студентов с устройством МГТУ и ИСАИ, выкладывая посты в нашей группе ВКонтакте. Благодаря рубрике «Абитуриент ИСАИ» первокурсники еще до поступления знакомятся с внеучебной деятельностью студентов и профсоюзной организацией. С середины августа мы продумываем план работы с первокурсниками ИСАИ, и уже при заселении в общежитие члены нашего профбюро помогают студсовету и рассказывают все о профсоюзе. Мы единственный институт, который ежегодно выпускает листовки для всех первокурсников. Что, думаете, помогает? Конечно! Жизнь в общежитии для иногородних и иностранных студентов – это новый этап взросления, в котором они учатся самостоятельности и экономии разных ресурсов. Именно поэтому каждому по душе скидки и бонусы, которые предоставляет наша первичная профсоюзная организация и студенческий координационный совет. Бонусы – это, конечно, хорошо, но нашей первостепенной задачей, как было, так и остается, защита прав студентов и их интересов. Еще до начала учебного года с адаптацией студентов в новых условиях помогают старшекурсники-наставники, которые ежегодно проходят школу кураторов, поэтому они знают, как найти определенный подход к каждому первокурснику. А также немаловажным моментом является то, что они еще до начала учебного года проводят встречи с студентами, только что поступившими, поэтому у них складываются дружеские отношения, благодаря чему успеваемость в нашем институте составила 80%. Но мы не отчаиваемся и по сей день продолжаем нашу агитационную кампанию. Сплотить уже собранную, но еще не дружную группу помогает наше ежегодное мероприятие «Посвящение в студенты», которое в этом году прошло совершенно в новом формате. В самом институте в течение года мы проводим мероприятия на любой вкус и цвет, и при этом стараемся сохранять традиции. Например, на протяжении целых 11 лет мы организовываем институтский конкурс «Елки», и 6 лет подряд совместно с двумя другими институтами проводим собрание 3 активов – «Автохимстрой». А в этом году мы организовали новое мероприятие – «Кубок директора», благодаря которому первокурсники с первого месяца обучения сплотились со своими однокурсниками и познакомились со старшими активистами. Мы стремимся к тому, чтобы каждый студент получал новости и актуальную информацию своевременно. Для передачи информации мы используем наставников, профгруппоргов, социальную сеть ВКонтакте, а также афиши, которые мы вешаем на стенды возле дирекции и в коворкинг-зонах. В этом году был создан телеграм-канал нашего института, чтобы охватить все инструменты коммуникации со студентами и показать жизнь нашего института во всех его красках. В конце каждого учебного года мы анализируем нашу приемную кампанию и оцениваем работу наставников, а также выделяем слабые и сильные стороны. И хоть каждый студент индивидуален, мы нашли некоторые закономерности. Например, профориентационные квесты работают, школа кураторов положительно влияет на работу наставников, а льготы и защита студентов являются одним из решающих факторов при поступлении. Наше профбюро – это одна большая команда. Уже на первое собрание актива в этом году пришло более 50 человек, и большая часть из них активно принимает участие в студенческой жизни. Мы даем возможности и создаем проявить себя уже на первом курсе, благодаря чему с нашей помощью ребята организовывают масштабные мероприятия. Важной чертой профсоюзного активиста является умение находить подход к каждому студенту. Я, как заместитель председателя профбюро, могу с уверенностью сказать, что мы справляемся. Спасибо за внимание. Спасибо большое.
здесь пришли, поддержали. Вы большие молодцы, давайте похлопаем. Вот, ребята-конкурсанты, как я всегда люблю говорить, вы большие молодцы. Продолжайте дальше развиваться. Вы прям сильно выросли. Я вот уже говорил сегодня на интервью, и я всегда говорю, что уровень МГТУ, он даже, ну вот он больше, чем областной. То есть мы вот держим планку, и в этом году планка, она даже еще выше поднялась. Вот, уровень у нас очень сильный, и я уверен, что та команда, которая у нас заняла первое место вот, в МГТУ, она, не знаю, кого там выставят другие вузы с Екатеринбурга, как бы про них мало знаем, вот, но точно обгоним всех челябинских, и я думаю, что точно претендуем на первое место и на округе. Отдельная, конечно же, благодарность, это ФФК СМ, это девочки очень большие молодцы. Я сказал, что это самая сильная команда, потому что создавать что-то новое, да, из пепла, да, так скажем, это сложнее, чем поддерживать то, что уже было создано. Поэтому для меня девочки заняли первое место. Давайте вот. И хотел еще сказать, что потом увидите сумму рейтингов. У нас у двух команд, которые в топ-5, они заняли, у них одинаковое количество баллов у двух команд. Не говори. Нет, я не буду говорить название команды, сейчас просто пытаюсь объяснить. Когда рейтинги одинаковые, мы смотрим на количество первых мест. Да, в общем, та команда, которая заняла 5-е место, но вот она по факту, она могла занять 3-е место. Да? И та команда, которая заняла 3-е место, она по факту могла быть и 2-й. Вот у нас как-то такая ситуация сложилась, но вот только у них одинаковое количество баллов, и все решило вот количество первых мест. Ну, короче, думайте, что хотите. Да, то есть, ну, место, оно вообще ни о чем здесь не говорит, вот правда. Вот, ну, 5-е место могло стать спокойно как бы призовым. Вот, ну, чуть-чуть где-то не хватило, но... Ну, Никита решил иначе называется. А это игра, да, это жизнь. Вот. Да, и кстати, Никита, этот диалог был длиннее, чем в том году, поэтому все нормально, не переживай, ты побил свой рекорд. Я скажу кратко, хочу сказать, что те возможности, которые дает вам вуз, нужно пользоваться ими не то чтобы на максимуме, на максимальных процентах, которые у вас есть. Потому что каждая история, каждое выступление, каждое ваше взаимодействие с активом может вырасти во что-то большое, во что-то очень крутое. И здесь я желаю вам не лениться, видеть для себя новые двери, открывать их, а если не открываются, то взламывать замки. Вот, ну а на этом у нас все. Мы готовы объявить 3-е место. Да, я вам дам сразу 2 конверта. Они такие импровизированные. Подложила под них бумажечки, чтобы ничего не просвечивало. Не знаю, у кого какое. Разворачивайте, зачитывайте, и мы будем готовы пригласить сначала, я думаю, 3-е место. Итак, мне досталось 3-е место, моя любимая цифра, цифра 3. Заседание, рейтинг 3. Приемка, рейтинг 3. Конкурс капитанов, рейтинг 7. Биатлон, рейтинг 3. Итого рейтинг 20. Институт энергетики и автоматизированных систем. Мы просим вас не укротить. Новоиспеченное бюро. Делайте общую фотографию и не убегайте со сцены. Дима накаляется. Дим, не уходите, стойте на сцене. Да, место номер 2. Заседание 6-й рейтинг. Приемка, рейтинг номер. Приемная компания рейтинг номер 4. Конкурс капитанов, рейтинг номер 4. Потому что все знают, да, и биатлон рейтинг номер 1, и это Институт естества.
Хочу дать ему также слово, и потом мы наградим первое место. Да, когда-то еще был даже, мне кажется, заместителем председателя правкома, если совсем куда-то копать в глубину. Такого я уже не знаю. Ну, слава богу. Да, хотел, наверное, не говорить, там, думаю, вот какой-то речи не было, что типа как старый дед когда-то в наши времена, но не придумал ничего другого, на самом деле. Очень круто было видеть такое количество актива, и это здорово, что очень много ребят, потому что на самом деле, вот сейчас, когда вернулся в университет, ты такой ходишь, там полупустые аудитории, как-то там не так много мероприятий проходит, думаешь, блин, а куда делся весь актив, где все эти молодые ребята, которые здесь бегали, что-то делали, ты рядом со мной в кабинете, все нормально, я и так каждый день слышу. И очень здорово, что на самом деле сейчас здесь на проекте ты видишь, что она есть, это активная молодежь, и ребята до сих пор что-то делают, занимаются, развиваются. Вот, но хочется, чтобы это на самом деле было еще дальше, потому что когда, как Анастасия сказала, в какие-то далекие времена, когда мы сейчас тоже занимались молодежкой, там зал был почти полный всегда на таких мероприятиях, и это приходил актив, и вы показываете фотографии, где 150 активистов. Ну так почему сегодня они не здесь, да? Давайте, пожалуйста, большая просьба. В следующий раз, когда мы будем проводить какие-то такие подобные мероприятия, как можно больше ребят приводить сюда, как можно больше их вовлекать, потому что, как Дарья правильно сказала, то сообщество, которое формируется у вас в студенческие годы, оно, правда, потом идет с вами дальше. Я уже как человек, который за 30, вот, могу сказать, что, правда, все мои студенческие друзья, которые там где-то сейчас в Москве, где-то лесхозом руководят, где-то на производством занимаются, личным производством, свой какой-то цех открывают, комбинат или еще что-то. Это сейчас такая большая тусовка, которая нам помогает совместно двигаться, поэтому вот создавайте эту тусовку, и чем больше она будет, поверьте, тем потом дальше будет проще и интереснее жить. Вот, как так, спасибо большое, друзья, вы классные, давайте еще друг другу поаплодируем. Спасибо, Павел Андреевич. Я не знаю, таится ли у нас интрига в зале, но вы сейчас объявим победителей, и потом у нас ребята будут радоваться, фотографироваться, поэтому перед этим я бы хотела пригласить обратно на сцену жюри и наградить вас небольшими памятными подарочками за то, что вы в этот день были с нами, отвлеклись в свой выходной. Мы оформили выход на работу, все нормально. Спасибо вам, всегда рады видеть на наших мероприятиях, рады дружить, сотрудничать. Это вам, но сейчас, я думаю, мы можем наградить первое место. Еще такой, типа, немножко ностальгический. Конечно. Я этого мальчишку привез из Казахстана и брал его как активистка, а сегодня тебе грамоту вручает. Так бывает. Да, бывает такое в жизни. Ну что, могу подержать? Или будете читать? Могу поставить. Ой, еще раз третий наградим. Да, еще раз третий наградим. Не то подсунули. Тянем время, тянем время. Интрига. Ладно, и интрига. Первое место. Давайте, заседание, рейтинг 1. Приемная кампания, рейтинг 1. Капитан, да? Капитан же правильно, да, рейтинг 5. Биатлон, рейтинг 3. Итого рейтинг 14. На самом деле замечательная команда, мне очень нравится эта аббревиатура, Мимисер, да, друзья? Маша, ты ничего обещала, когда выиграешь? Мы вас поздравляем. Это та самая команда, которая поедет представлять наш университет на окружном этапе. Семья. Давайте ребятам обратное слово дадим. Давайте, конечно. Председателю. Даша, ты что обещала, когда выиграешь? Какие слова? Я что, обещала? Да. Когда вы выиграли, я уже каждый раз слышу. Ладно, слово вам, девчонки, вы молодцы. Ой, на самом деле очень волнительно. Я вообще просто не понимаю до сих пор, что происходит, если честно. Огромное спасибо всем организаторам, жюри, ребятам, другим командам. Мы вас всех любим и не подведем, мы обещаем. Ну что, 3 команд, призеров, победителей, членов Способствовали пересмотру и подаче апелляции, ну и с дальнейшим пересмотром оценок в лучшую сторону. Пересмотрели? Да. Поставили. А почему занижал? Очень, видимо, придирчивый. Да, у нас есть такой преподаватель на институте, который абсолютно всем занижает, и вот только подходишь к профоргам, они идут, общаются за кафедрой, и он там что-то решает. Просто у него требования более высокие. Снизили требования, да, преподавателя?
Остальные видео, да. Нормально отработали, молодцы. Уволили человека. Вот. Хорошо, и такой вопрос. У вас показали классную фотку, 50 человек, и сказали, пришли на собрание актива. Почему у вас двое на сцене? Все потом ушли? Нет, ну... Мы стараемся расставлять команду, да. Ну, кто-то побольше поготовится, поучит какие-то нормативные положения, а мы вот выступим и расскажем о нашей регистрационной кампании. Подсказывай, Дарья, не надо подсказывать из зала. Спасибо. Мы стараемся рационально распределять наши ресурсы. Услышали, Даша, да, все отлично. Спасибо. Настя, у меня такой вопрос. Я тебя помню еще первокурсницей своего актива. Ты сейчас в ИСАИ. Расскажи, пожалуйста, как отличается работа и что нового лично ты привнесла в работу актива Института строительства, архитектуры и искусства? Ну, насчет нового, на самом деле, наверное, не скажу. Единственное, что, так как я еще состою в студенческом совете общежития, вот на благо общежития я стараюсь какие-то новые фишки как раз привносить, учитывая в том числе опыт Мальцевой Анастасии. Насчет актива, мне на самом деле абсолютно устраивает, как сейчас у нас выстроена работа, благодаря Смоковой Ане, например. Вот, поэтому, не знаю, именно в актив, наверное, нового ничего не привнесла. Да, у меня вопрос. Помню, у вас раньше в группе была историческая рубрика, где вы рассказывали про бывших директоров института. Продолжаете ли сейчас вести эту рубрику? Дело в том, что в том году она была в честь юбилея ИСАИ, то есть 85 лет было. И, наверное, вновь запустим уже к следующему юбилею. Все понятно, спасибо.